No need to go down. Work that run. I think it might be running a little bit. No need to go down. No need to go down. Work that down. Этот мужик первым в мире догадался до этой хитрости. Сначала он вставил в шуруповерт мебельный ключ и открутил его головку. После этого закинул в головку саморез и прикрутил его к черенку. Теперь самое интересное. Закрепив в такой головке ножовку от лобзика, вы сами видите, что происходит.